и теперь все наши переписки окажутся в руках у правительства. Вы будете читать только хорошую литературу, только то, что можно, а иначе будете сидеть и оштрафованы. Если вы писали что-то такое ужасное, то лучше вообще в Россию не возвращаться, потому что даже ваши удаленные файлы, их все можно восстановить. Гениальный подход. Так, надо успокоиться и не поддаваться этой агрессии. Готовы остаться друг без друга? Без этого нашего шикарного общения. Это даже хуже, Чем в утопічних прозведіннях. Це прям позор позорний. Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова. И я надзвичайно рада вітаю всіх в ефірі ютуб-каналу Курбанова Лайф. А це свіжий огляд російської антипропаганди. Місце, де ми, як і завжди, будемо лишати лише мокрий слід від наших ворогів, розповідаючи вам правду про російсько-українську війну і про все те, що несеться за паребриком. А ви. Не забувайте нам у цьому допомагати. Обов'язково лишайте свій лайк, підписуйтесь на її канал Кубанова Лайф. Коментуйте почути по і, звісно, не забувайте отримувати на солоду. До речі, ви ж знаєте, що інтернет це не лише про розваги, це не лише про задоволення дивитися наші випуски чи інтерв'ю. Це ще й дуже часто про освіту і про еродицію. і це розуміють російські блогери. Мовляв, інтернетом якраз в Росії і обмежують населення, Аби не було доступу до освіти, адже потрібні дурники, якими легко керувати, яких легко контролювати технарі, а не аналітики, аби тільки не винахідники. А так дурники, різні багачі зараз розповідають, що вища освіта це погано. До речі, а ви помітили, що в Росії навіть радять. Учням школи, університетів, тим паче народжувати дітей, не боятися віку, це ж теж певною мірою впливає і на можливості отримувати освіту. Ми ж так багато разів обісралися у медіавійнах, каже блогерка, бо не аналізують те, що пишуть ворожі змі, бо до них просто закрили доступ. Выявляется, что их ИПСО, их вкеды, не такие эффективны, потому что они просто не могут посмотреть наши выпуски, проработать аналитическую работу, сбагнуть наши найсильніші стороны и протидіяти. Ха, мы-то думали. Делается все, чтобы нам жилось похуже, посложнее. Чтобы у граждан Российской Федерации не было доступа к высшему образованию, нужны же дурачки. Нужно побольше вот этих технарей. Не нужны те, кто смогут анализировать, вероятно. Не нужны те, кто смогут изобретать. Поэтому целый пакет всевозможных законопроектов и мер, и бюджета выделяются на то, чтобы дети высшее образование не получали. Это плохо, рассказывают нам разные богатые люди с высшим образованием. Следующий этап абсолютной подлости по отношению к нам, гражданам Российской Федерации, кстати, к нашей Родине. А теперь делается все, чтобы максимально ограничить доступ к информации. Во-первых, хочется спросить у представителей значит, этих чудесных бригад по идиотским законопроектам. Вы как хотите, чтобы Россия, например, выигрывала в медиавойнах? Вот мы много раз обосрались, потому что мы не умеем работать с информацией о нашей стране. Мы имидж страны как будем выстраивать, не анализируя, что пишут, в том числе и вражеские СМИ. Дальше вы будете штрафовать нас за подумать, вы будете нас за помыслы сажать, что за бред. Просто осточертело, античеловеческая, абсолютно неясная, неумная, невнятная законодательная инициатива. Смотрите-ка, сначала у нас практически уничтожили все поисковики, кроме одного, не будем его называть, он вам всем известен. Дальше максимально всех заиноагентили, признали экстремистами. Часть из них, конечно, подонки, но извините. Вы, вы по каким критериям это делаете, тоже не совсем, извините, ясно. А теперь за поиск то есть вы будете читать только хорошую литературу, только то, что можно, а иначе будете сидеть и оштрафованы. Это даже хуже, чем в утопических произведениях. Это прям позор позорный. Вот мне очень обидно за простых граждан Российской Федерации, которые, по мнению депутариев, не должны получать высшее образование. Это их дети должны. Много у них детей в ПТУ пойдет. Я вам скажу, немного, поверьте мне. А еще, оказывается, мы за поиск теперь будем оштрафованы. Вот так вот решили депутаты. Гениальный подход. Одни санкции, как будто мы страна детей идиотов, которые не имеют права уже делать ничего. А дальше они нам через зонт еду будут вкладывать. Вот я, человек с высшими образованиями, хочу оставить за собой право на аналитику происходящего в мире и на чтение литературы. Да, хочу. Потому что то, что вы делаете сейчас, уже однажды делали, ничем хорошим не закончилось. Свинство и подлость. Эти ваши закончики. В Росії ніколи не було свободи слова і нічого розпочинати. Там можна хіба що продовжувати закручувати і закручувати гайки, для того щоб взагалі повітря кисню не вистачало тим, хто мріє про свободу. Річ тим, що там аж ціла істерія з приводу нового закону, який робить фактично неможливим: ну, по-перше, пошуки екстремістського контенту в інтернеті, Що Що таке екстремістський контент? Ну і використання VPN у тому числі. Люди лишаються без інтернету і через це істерять. А ще за використання VPN обіцяють штрафи. Што? В России кто-нибудь шарит за эту тему. Реально, там люди остаются без интернета, потом за Пипен будут штрафовать, за транзакции какие-то левые будут штрафовать, даже какое-то приложение появится Макс. Еще говорят, что э, Павел Дуров переносит свой вот этот вот, вот телеграмм в Россию. И теперь все наши переписки окажутся в руках у правительства. Я вижу кучу просто видосиков, где говорят, что если вы писали что-то такое ужасное, то лучше вообще в Россию не возвращаться, потому что даже ваши удаленные файлы их все можно восстановить. Остановить. Что творится? Это так страшно. Я начинаю побаиваться Россию, хотя я хотел туда поехать, но теперь я даже не знаю. Это все правда? Это все реально? Если это правда, то почему так мало паники? Я бы орала сейчас и бегала вокруг просто от шока, потому что моя страна хочет захлопнуться и превратиться на подобие Северной Кореи. Это жесть. Или, или это здесь все нагнітається, ілі просто в моей ленте все так сильно нагнітають, і все це неправда. Кто-нибудь, кто шарит в этой теме, напишите мне в комментариях, это правда или неправда. Мне в Россию ехать можно, нет? Тобто, що б ти не робив, все буде проти тебе. А ще краще, россиянам рекомендують перейти в якийсь мейден Раша додаток, додаток МАКС. Який, звісно, буде читати все, що ти пишеш, слухати все, кому ти дзвониш, і слідкувати за тобою, де б ти не був. Цифровий брат в Російській Федерації набирає обертів, цифровий концтабір ось ось відкриє свої двері всім недорогим росіянам. Тож, здається, свобода слова, це тепер буде те словосполучення, яке остаточно заборонять на Росії. Ну що, ви, друзі мої, всі наслушались? Новости про то, что нас Россию, да, хотят закрыть у нас э, WhatsApp и Telegram. Готовы остаться друг без друга, без этого нашего шикарного общения длиной полжизни нашей? А некоторые скачали уже себе такое приложение, как Макс. да. У меня есть группа в WhatsApp, и мы уже перешли на этот Макс. Ничего там удивительного в этом Максе нету. Все то же самое, что в Телеграме прикольные стики есть, настройки различные есть, но говорят, что этот Макс не очень конфиденциальный, скажем так. Так что не знаем, что будем делать дальше, но пока что мы уже в Максе. И, короче, сделала маникюр. Теперь я вот такая красивая, ярче солнца. Солнца сегодня не было, я на место солнца. Но сейчас у нас распогодилось жарко, сейчас уже 37 градусов тени. У нас очень жарко. Так что ну, вот такие новости. Всем привет, кто из России. Не теряемся, не теряемся. Возможно, с другими странами нам вообще запрет сделают общение какого-то, но я думаю, что... Насколько мне помнится, что когда Россию закрыли от ТикТока, то мы не могли видео выкладывать, но смс и переписка там была разрешена, по-моему, переписывались в ТикТоке. Так что, может быть, мы хотя бы сможем с теми, кто живет не в России, общаться именно смс-сообщениями в ТикТоке. Будем очень рассчитывать на это, потому что у меня <laughs> мои друзья живут по всему миру. И очень-очень много -очень кто живет за границей. Поэтому очень бы не хотелось нам теряться, особенно с теми, с кем я так много лет рука об руку прошла. И россияне за последние годы очень сильно изменились. Это помечают Інші росіяни, он продавчині із магазину, розповідає, що який же народець пішов плохой, поганенький, буквально аж до шоку та сліз за останні два роки надивилися росіяни один на одного на таке, чого не бачили за останні 30 років торгівлі. Наприклад, це розповідає продавчині з магазину. Каже, що через польоти дронів не працює інтернет, відповідно, не працює термінал, неможливо розрахуватися. Але росіяни кидають одне одного, навіть не заплативши за продукти. Знаючи про це, вони стверджують, що все ок, аби тільки кудись побігти і вберегти свої гроші, фактично вкравши товар. І це зміни, які відбуваються за останній час. Невже в Росії росіянин-росіянину тепер Вовк? Такий народ у нас ще спагане вші просто. за 30 лет торговли, что я в торговле работаю, да, вот эти последние два года, я не пойму, что с людьми случилось. Просто... Сегодня, значит, опять по подмосковью, ну, как и знаете, везде сейчас эти дроны летают, их сбивают, значит... Интернет, конечно, подтупливает снятие чека. Девушка одна подошла. Я говорю, подождите не прошла оплата, Я говорю, ну красным сразу выходит, ошибку выдает. У меня прошла. Я говорю, не прошла. Пока у меня чек не выйдет с терминала, оплата не прошла. Ваш банк моему банку, значит, не отослал. Мой банк не принял. Я уже и так объясняю. Сейчас вам вернуться. Вот у меня написано. Я говорю, вам сейчас вернуться через секунду 10 деньги ваши назад. С вашего банка. Ну ладно, до нее дошло. Ну, уже бабки все об этом знают. Ладно, сейчас подходит другой. Терминал тупить сегодня. Подходит другой, значит, парень. А вообще какие-то новенькие, я даже их нахуй не знаю. В очках такой. Длинный хуй. Прям сейчас забесил меня, детки. И этот, я говорю, подождите, чек не вышел. Но ну, опять он раз застыл. У меня прошла, вон показывает, прошла оплата на этом, на табло. Я говорю, здесь у меня чек не вышел. Он пошел, говорит, мне... Вот так он вот сказал. Я говорю, да чтоб ты... Я обосрался. Вот так я прям, вот со злости. Вот, прав... вот я не знаю, это что за... Выходит. Просто нет сил уже на... Это как вот? Кто-то гибнет. А эти твари прохлаждают. Нету слов. У меня прям вообще нервы. Это говнюк на говнюке. Что с людьми происходит, я не пойму. Так надо успокоить, не поддаваться этой агрессии. Это вообще ужас. Просто не знаю. Сколько я еще смогу проработать продавцом, чтобы уже не, на, не начать из-за прилавка. Это просто у меня уже этот нервный тик начинается. Я уже к концу смены, у меня уже глаз дергается. Кто в торговле не работает, он не поймет этот человек. Сейчас, может, начать ими там писать, что это продавцы. Вот послушайте, постойте здесь весь день. Та да, взагалі ужас. Скільки ходять неадеквата, а з агресією люди. А чого агресують, для чого, непонятно. Ну і такі цікаві виступи розпочинаються від росіян. Вони, знаєте, ще Путіна злочинцем не називають. Ще на червону площу тягнути його, аби повісити, не пропонують. Але загальний вайб, їхні заяви, вкиди дуже цікаві. Он, мужик, каже: хто міг. Втравити країною весь світ в лайно, з якого виходу немає. А й справді хто, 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 хто. Народ просто винищують, і це неможливо просто так сприймати. Дурість, каже цей російський мужик, перейшла в психічну хворобу. Виходу не видно, але він є. Нібито росіяни мають щось робити, а це вже заклик їхати до Москви, я вам скажу. Бо перетворили всіх росіян на глядачів, поки дурні грають спектакль, який вже перетворився на фільм жахів. Так так я розумію. занадто багато епітетів, занадто багато художніх форм, таких тлумачень, дуже тоненьких, а так би сказав правду і напряму, що Путін втягнув Росію у війну. Путін буває росіян, Путін нищить майбутнє Росії, і всі все б зрозуміли. Але. Интересно, если это первые попытки говорить правду, то, может, незабаром мы увидим уже и настоящие акции протеста? Вот когда вот это начинали? Вот кто мог это начать, кроме дураков? Кто мог втравить нашу страну, и, и вообще не нашу страну, весь мир по существу, втравить вот в это дерьмо, из которого выхода просто уже нет? Истребляют наш народ. Сколько уже убито? Это уже какая-то шизуха пошла, шизофрения. Это уже даже не дурачество, это уже болезнь. Дурость перешла в психологическую болезнь, психическую. И вот когда смотришь на все это, думаешь, ну по неволе думаешь, да, ну какой выход из-за всего этого? Вот выхода нет, писали в советских автобусах, да, это, вот, вот эта надпись в советских автобусах, она и привела ко всей этой ситуации. Выход есть. Его не может не быть. Что есть Бог. И я думаю, что выход в том, что каждый теперь должен что-то делать. Не сидеть, смотреть. Мы, нас превратили в зрители. Вот какие-то вот эти дураки. Они играют какой-то спектакль, который превращается в все больше и больше в фильм ужасов. А мы сидим спокойненько, смотрим, жрем попкорн. Ну, попкорн пока есть, значит можно спокойно сидеть, смотреть. А бывают такие фильмы ужасов, когда с экрана вот эти злодеи вылазят и убивают зрителей. Вот не получится ли такого, если мы будем и дальше сидеть и спокойно смотреть? Нельзя на это спокойно реагировать. Надо организовываться. Надо бороться за то, чтобы наша страна была наоборот образцом демократии, народовластия, прогресса, развития, науки, а не образцом идиотизма, маразма. кретинізма. і на цьому в мене все. А ви, друзі, не забувайте лишити свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на ютуб канал Курван Волайф. Коментуйте, почути і побачення. І не забувайте, що ви можете підтримати свободу слова і допомогти. Розвиватися залежній журналістиці. Фінансово підтримати роботу youtube каналу «Курбанова Лайф і всієї нашої команди ви можете з допомогою реквізитів, які ми лишаємо в описі до нашого випуску. Або ставайте спонсором youtube каналу «Курбанова Лайф. Вся інформація на головній сторінці нашого каналу. Бережіть себе, бережіть Україну, до зустрічі!